Мифы о каминах и печах. Миф первый. Печка греет, а камин нет. На самом деле печка отличается от камина в первую очередь своей конструкцией. Печка — это готовое решение, которое не требует дополнительной отделки. Камин представляет собой отдельно отопительный агрегат, то есть топку, и какую-то облицовку для нее. То, как греет камин или печка, не зависит от того, камин это или печка. Это зависит в первую очередь от того, насколько большая топка, сколько в нее влезает дров, зависит от КПД и зависит от теплоаккумуляционной массы, то, как долго она будет держать тепло. И камин, и печка может быть как эффективным отопительным прибором, который дает много тепла, так и просто декоративным элементом, который существует для красивого огня. А про другие мифы мы рассказываем на нашем канале.